Салам алейкум, хурматлы милләттәштәр, хамма дустар, здравствуйте, уважаемые подписчики моего канала. Прежде чем я начну, я прошу вас подписаться на мой канал, поставить лайки, ну а мы начинаем. Сегодня хотел бы поговорить с вами о Башкортостане и Татарстане. Дело в том, что многие считают, что вот мы вот два региона, которые очень близко связаны друг с другом, как родством, общим языком практически одинаковым. Ну, на 97%, кто не знает, наши языки схожи, татарский и башкирский. Общей культурой, практически общей, идентичной. Очень много у нас башкирско-татарских связей, брачных связей. В то же время очень многие нам говорят, когда мы говорим о независимости, нам говорят: вот, у вас проблемы с татарами, у вас, у башкир, и вы не сможете получить независимость, потому что вот татары вам будут мешать в этом. Вы справа будете воевать друг с другом, там обязательно будете ссориться и так далее. Так ли это? Я считаю, что у нас на сегодняшний момент все, какие претензии были друг к другу, они либо исчерпаны, либо они отошли на такой далекий план, что просто пока не до них. Дело в том, что на сегодняшний момент стоит угроза, реальная угроза исчезновения обоих наших народов. Поэтому наша цель — это выжить в первую очередь. А выжить, как мы все уже видим и понимаем, что выжить можно только получив независимость. На сегодняшний момент что Татарстан, что Башкортостан находятся в печальном положении, просто катастрофическом. Мы исчезаем по численности, наши народы исчезают. Мы теряем язык. Почему мы теряем язык? Потому что нам Москва его запретила. Мы теряем свою культуру. Происходит ассимиляция. Это в плане национальной идентичности. В плане промышленности. Все наши предприятия, что Татарстана, что Башкортостана, находятся под санкциями, под мировыми санкциями. Мы терпим огромные убытки. Нефть под санкциями. Татарстан и Башкортостан — это нефтяные республики, которые пополняют существенную часть бюджета за счет продажи нефти, выкачки нефти. В то же самое время идут репрессии против наших национальных деятелей, что Татарстана, что и Башкортостана. Татарские, башкирские деятели сидят в тюрьмах или изгнаны из своих республик и вообще из России и не могут приехать домой. Идет блокировка всех социальных сетей. Людям просто мешают жить. Растут цены на ЖКХ, на продукты питания. Наши народы сегодня воюют за интересы Москвы. И Башкортостан и Татарстан занимают лидирующие места по всей России по количеству погибших. Башкортостан на первом месте, уже более 9 тысяч. Татарстан на втором месте, 8 тысяч погибших. Зачем нам это надо? Зачем нам нужна эта Россия, которая нас вот так вот унижает, уничтожает? Зачем нам это надо? И заставляет жить в бедности. Татарстан огромные деньги отдает, являясь регионом-донором, огромные деньги отдает в Москву, в федеральный бюджет. Получает крохи. То же самое Башкортостан. Когда-то был регионом-донором, сейчас его сделали дотационным регионом. Хотя мы зарабатываем очень много. С доходов получаем очень много. Природных ресурсов огромное количество у нас. Но всем этим владеет Москва, а не мы. Мы получаем взамен разбитые дороги, разрушенную систему ЖКХ, аварии постоянные, бедность населения. Еще плюс трупы едут к нам домой ежедневно. Ежедневно трупы идут из Украины. Поэтому на сегодняшний момент между татарами и башкирами нужно отложить все разногласия. Я считаю, что у нас нет таких разногласий, которые бы мы не могли решить за столом переговоров. Но их практически нету. Мы никогда не воевали друг с другом. У нас нет никакой исторической такой травмы, которая бы, как сейчас есть между армянами, допустим, и азербайджанцами. И то они смогли найти себе силы, договориться, сесть. И сейчас вроде бы нормально открыли границы, там торгуют между собой. А у нас так этого вообще ничего нету. У нас нету никаких проблем. Есть определенные личности, что среди башкир, что среди татар, которые продолжают разжигать войну между нами, распри, вражду. Говорят о том, что вот мы, там то происходит башкиризация татар. Другие говорят, что идет татаризация башкир. Отсылают нас к каким-то там далеким
годам, во времена Шакирова, там, в начало 20 века вообще. Зачем нам это надо? Нам надо жить сейчас и здесь. А мы сейчас не можем жить нормально, потому что нас Москва уничтожает, как я сказал. Унижает нас. И поэтому наша сейчас задача, как я сказал, отбросить все распри, какие-то взаимные претензии, вытащить, опираясь друг на друга, себя из этого болота, из этой трясины, стать независимыми государствами, сплотить наши народы в единой общей борьбе, попутно подключив другие национальные республики Поволжья, и чувашей, и марийцев, и удмуртов, и Эрзи, и Мокша, и все вместе получить независимость. А дальше уже мы сядем за стол переговоров и решим наши проблемы, какие они есть. Но сейчас все те люди, которые пытаются нас как-то вот рассорить, это люди, которые непосредственно либо глупые, либо работают на Кремль, которому, естественно, невыгодно, чтобы мы объединили свои усилия и начали борьбу за независимость наших национальных государств. Поэтому, друзья, башкиртар, татарвар, а также другие народы Поволжья, Урала, Поволжья, нам вместе надо вылезать из этой империи, из этой кровавой империи. Возможно, придется с кровью, с мясом вырываться. Но лучше так, чем мы будем вечно гнить в этой империи, находясь на второсортных ролях, когда у нас язык наш практически запрещен, его просто уничтожили наши языки. Когда наши природные ресурсы выкачивают, не спрашивая нас, наших национальных лидеров и общественных деятелей сажают, когда нас отправляют воевать непонятно за что. Давайте все вместе будем бороться. Отложим, как я сказал еще раз, взаимные претензии друг к другу, объединимся и будем помогать друг другу в борьбе за нашу независимость. Рахмет.